И отвагу. Сотрудники Николаевского гарнизона милиции предотвращают десятки правонарушений. Раскрывают множество преступлений. Сегодня необходимо отдать должное нелегкой работе сотрудников всех органов и подразделений области. От рядового милиционера до руководителя. Терпеливо и самоотверженно они несут ответственную службу по защите интересов государства. Прав и свобод граждан. Молодым сотрудникам, которые только начинают свою милицейскую службу, хочу пожелать терпения и сказать, что работать в милиции – это значит любить свою работу, а главное – жить ею. Уважаемые коллеги, примите теплое сердечное поздравление с профессиональным праздником – Днем милиции Украины. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия, праздничного настроения и дальнейших успехов в службе. милиция детей. На сцену запрошується переможці конкурсу. Ус андрій переможець конкурсу категорії 5. 12 років. Слободян Вікторія переможець в номінації з симпатії». Живут миллионы, но сплю придачей. Души к любому расслабляю. управление Громадской обеспекой ОМС. Ведет ОМС. машины-то нам не летела.